Добрый день, здравствуйте. Анализ цен на холодильник БКО 7270W. Стоит он 22 500 на 12, 10, 18 и по данным Эльдорадо, то есть каталог Эльдорадо, его можно купить со скидкой 20% по утилизации. Ну, это скидка 20%, 22 500 плюс утилизация за 18 тысяч рублей. За 18 тысяч рублей можно его купить, если вы привезете старый холодильник. Что же нам предлагает Е-каталог по ценам конкурента? За 18 тысяч, к сожалению, хотя в данном случае не эта модель, в NVIDIA он продается за 24 тысячи рублей, 5270 КСО, да? Да, это она. Это 24 тысячи рублей. То есть довольно-таки хорошая скидка от Эльдорадо. Соответственно, мы получаем при сдаче утилизации товар на утилизацию. Так, далее, что Яндекс.Маркет? Яндекс.Маркет, к сожалению, тоже по ценовому диапазону очень, то есть, ну, 23 200, да, цена. Когда без всяких либо программ можно его за 29 500 купить, и соответственно 750 вам рублей возвращается обратно на бонусную карту, которую можете оплатить 100% при следующей покупке, да. Но плюс при утилизации цена будет вот такая, 18 тысяч рублей. То есть БКО 7270 по выгодной цене можно купить в Эльдорадо. Не знаю, эта акция до какого числа будет идти, скорее всего в начальной странице, конечно, написано, но по 29 октября, да, то есть до конца октября. То есть имейте в виду, если вы хотите какой-либо холодильник, его можно купить со скидками вот в определенных магазинах, просто нужно искать в интернете, пробивать информацию. На октябрь месяц самый актуальный вариант — это купить его, получается, по утилизации за 18 тысяч рублей. Все, на этом все, что вам хотел сказать по данному холодильнику. Всем хороших покупок, всего хорошего, до свидания.